Всем привет! Вы на канале Деломастера Боится. В этом видео я покажу, как заменить храповик стартера бензокосы. У меня бензокоса фирмы Limix Expert, и она поломалась. Итак, начнем. В каждой бензокосе сзади прикручен стартер на 4 болта. И под ним находится вот такой храповик, который посажен на ось коленвала. И она вот почему-то протерлась, и он отпал. Поломался сам стартер, тоже протерлась у него крепежная часть. И будем менять все в сборе. Для начала необходимо снять стартер, который крепится на 4 болта в задней части бензокосы. Я это уже сделал. Затем понадобится свечной ключ для снятия свечи, маленький газовый ключ и обычный канат диаметром 6-8 мм. Снимаем оставшуюся часть храповика. Здесь буквально выело все. Выполнено из металла, похожего на силумин. Новый храповик имеет такой внешний вид. Металл кажется толще, конфигурация немножечко другая, но должен подойти. После этого необходимо снять свечу зажигания для доступа к камере сгорания. Судя по свече зажигания, в бензине было много масла или же была проблема с подачей бензина, поэтому необходимо разобраться с системой питания двигателя. Для откручивания резьбовой части старого храповика необходимо зафиксировать коленвал, чтобы он не крутился. Я для этого использую обычный канат, который набивается в камеру сгорания двигателя. Проворачиваем поршень в нижнюю мертвую точку, заглядывая внутрь камеры сгорания. И плотно набиваем канат в камеру сгорания. Для облегчения можно с помощью отвертки подтолкнуть слегка канат, чтобы больше набилось. После этого можно приступить к откручиванию оставшейся части. Я для этого использую смазку аналог ВД-40, слегка брызну на резьбу и начну выкручивать. Берем маленький газовый ключ, хватаемся за остаток старого храповика и начинаем крутить против часовой стрелки. Сорвалось с места. Дальше можно воспользоваться плоскогубцами. Вот такая резьбовая часть осталась от храповика. После этого необходимо окончательно примерить диаметры, внутренние, чтобы совпадали, и размеры. У меня они полностью идентичны. Вот старый храповик и новый. Здесь что-то терло и вытерло до нуля. Если посмотреть на стартер, на новый и на старый, то видно, что здесь терлась пластмасса по металлу и видно, что она выгрызла весь металл. Поэтому, покупая новый стартер, обращайте внимание на наружную часть катушки, которая может быть выше, чем была в оригинале. Теперь берем новый храповик, тряпочкой вытираем посадочное место, смазываем его графитной смазкой и прикручиваем на место храповик, не вынимая шнурка. Слегка смазываем. И накручиваем. После этого вынимаем шнурок и можно ставить на место стартер. И фиксируем шурупами. Хорошо затягиваем. И ставим на место свечу зажигания. Я уже ее почистил растворителем и щеткой. И теперь она должна работать. и ставим на место защиту карбюратора.
меня он слегка слетает иногда, поэтому я поставил сюда саморез по дереву. Теперь он никуда не спадет. После такой нехитрой процедуры можно пробовать завести мотокосу. С помощью такой нехитрой операции получилось заменить храповик на мотокосе. И это сможет каждый. Теперь необходимо, чтобы мотокоса поработала какое-то время на холостом ходу, примерно 5-10 минут для притирки деталей храповика и стартера. И после этого можно приступить к работе. Вы были на канале Дело мастера боится. Смотрели видео о том, как своими руками заменить храповик на мотокосе любого производителя. Пишите свои замечания, комментарии, ставьте лайки, подписывайтесь на наш канал. Будьте с нами. Всем пока.